France, un philosophe contemporain qui s'appelle Frédéric Lenoir. Во Франции есть современный философ, которого зовут Фредерик Ренуар. Et j'aime citer une de ses phrases. И я приведу одну из его цитат. Il dit que tout le chemin de la vie consiste à passer de l'ignorance à la connaissance. Любой путь в жизни проходит от незнания к знанию. Ça veut dire passer de la peur à l'amour. Это значит, вы должны пройти от некоторого страха к его осознанию. En effet, quand on enrichit nos connaissances, alors on peut apaiser nos peurs. Иногда, когда вы расширяете объем своих знаний, у вас страх становится еще больше. Quand on comprend les choses, Когда вы начинаете понимать эти вещи, alors on se sent en sécurité. вы чувствуете себя в некоторой небезопасности. Et la sécurité, c'est ce que Biossi vous offre. А как раз безопасность – это то, что Биоси старается вам подарить. La sécurité pour votre santé, Безопасность для вашего здоровья, celle de vos enfants, здоровья ваших детей, celle de la planète, здоровья планеты, mais aussi la sécurité financière avec Biossi. но также финансовое спокойствие вместе с Биоси. Et alors, quand vous vous sentez en sécurité, vous êtes libre. И когда вы чувствуете себя в безопасности, вы полностью свободны. Vous voyez, la mission de Biossi, c'est ça aussi. В этом состоит миссия Биоси. On va parler de 3 parties. D'abord, on va regarder comment fonctionne le corps humain pour comprendre ce que c'est que le système endocrine. У нас будет 3 части. Сегодня сначала мы поговорим о человеческом теле, об организме, как он работает, как работает эндокринная система. Ensuite, eh bien, on va parler de ces fameuses molécules invisibles mais nuisibles. Мы дальше поговорим об этих невидимых, но таких опасных молекулах. Et puis, on va voir, bien sûr, la réponse de Biossi avec le naturel. И потом, конечно же, мы посмотрим, какой ответ дает Биоси этой проблеме. On commence donc avec le fonctionnement du corps humain. Начинаем с работы человеческого организма. La vie est un miracle. Жизнь – это чудо. Est-ce que vous vous rendez compte que notre corps humain est composé de plus de 100 000 milliards de cellules? Вы отдаете себе отчет, что наш организм состоит из миллиардов, миллионов и миллиардов маленьких частиц, молекул. Et toutes ces cellules fonctionnent en cohérence. И все эти частицы, они слаженно абсолютно действуют, работают. En communication et en harmonie. В гармоничной связи. Elles organisent notre système respiratoire. Они составляют нашу дыхательную систему. Notre système cardiovasculaire. Сердечно-сосудистую систему. Notre système digestif. Эндокринную систему. Digestion. Пищеварительную систему. Le système gynécologique, reproduction. Репродуктивную. Mais aussi le cerveau, le système nerveux central. Но также они помогают работе мозга. Et ce qui est incroyable, c'est que что невероятно совершенно. C'est que tout ça, ça fonctionne en automatique. И это все работает абсолютно автоматически, слаженно. Vous n'avez pas besoin de penser quand vous vous couchez le soir, ah, je dois respirer, ah, je dois digérer ma soupe que je viens de manger. Ну, например, вечером, когда вы ложитесь спать, у вас нет мысли, боже, как же мне дышать. Или когда вы садитесь есть, вы не думаете, как мне открыть рот и как это будет работать. Et spécialement des soirées comme hier où il s'est passé beaucoup de choses, heureusement qu'on a juste à s'allonger et être relax. Но есть вещи, которые организм выполняет за нас, мы просто должны там сесть, лечь и расслабиться. Они сами происходят. La vie est un miracle. Жизнь – это чудо. Jusque-là, l'histoire est merveilleuse. До этого момента история очень прекрасная. Mais il y a un mais. Но есть одно но. Depuis moins d'un siècle, alors que l'homme existe depuis des milliers d'années, человечество существует миллионы лет, но уже где-то примерно около века. L'homme a commencé à synthétiser plus de 100 000 molécules de synthèse. Люди начали разрабатывать синтезированные молекулы. Des molécules chimiques qui, pour certaines, sont nocives pour la santé. Эти химические молекулы в большинстве своем они вредны для здоровья, конечно. Et malheureusement, certaines de ces molécules sont encore utilisées dans la cosmétique conventionnelle. К сожалению, многие из этих молекул они до сих пор используются в косметике.
ce sont des perturbateurs endocriniens qui impactent la santé. И это как раз эндокринные разрушители, которые влияют на наше здоровье. Et c'est ce que j'ai eu comme intuition il y a plus de 20 ans, que c'était vraiment un non-sens que de mettre d'un côté une crème cosmétique pour effacer des rides et de l'autre côté de se préparer des maladies potentiellement graves, peut-être une infertilité, peut-être un cancer. И мысль, которая ей пришла более 20 лет назад, что с одной стороны мы наносим наши косметические средства и крема, чтобы, например, бороться с морщинами, быть красивее, а с другой стороны мы можем наносить неправильный вред собственному здоровью. Et voilà pourquoi cette souhait, cette ambition, il y a plus de 20 ans, de commencer à créer des cosmétiques naturels. Именно поэтому, более 20 лет назад, я решила создать натуральную косметику. Par respect pour la vie, Из уважения к жизни, pour être en bonne santé. чтобы себя хорошо чувствовать. Alors on va regarder comment fonctionne le corps humain avec ce système. Qu'est-ce que c'est le système endocrine? Посмотрим, что такое эндокринная система человека. Le système endocrine, on l'appelle aussi le système hormonal. Ее также называют гормональной системой. C'est en fait l'ensemble des glandes qui synthétisent des hormones dans le corps. Это в том числе железы, которые вырабатывают гормоны в нашем организме. Et vous avez par exemple ce qu'on appelle les gonades, donc les ovaires et les testicules qui synthétisent les oestrogènes, la testostérone. Например, те же самые яичники и семенники, которые вырабатывают тестостерон и эстроген. Vous avez aussi au niveau du système digestif le pancréas qui synthétise l'insuline, le glucagon qui régule la glycémie dans le sang. В том числе у нас есть, естественно, пищеварительная система и поджелудочная железа, которая вырабатывает специальные гормоны. Au niveau des surrénales, vous avez par exemple l'adrénaline, la noradrénaline et le cortisol qui sont des hormones qui sont sécrétées quand on est sous stress. Есть надпочечники, которые начинают активно работать, когда мы испытываем стресс. Parathyroïde avec la parathormone qui régule le calcium. Околощитовидная железа, которая помогает регулировать содержание кальция в организме. La thyroïde, bien sûr, avec les hormones thyroïdiennes. Щитовидная железа с щитовидными гормонами. L'hypophyse, avec les hormones de croissance pour la croissance des êtres humains, par exemple. Et l'hypothalamus avec l'ocytocine qui est intéressant, enfin qui interfère dans les phénomènes pour la lactation chez la femme enceinte, par exemple, pour les femmes qui allaitent leur bébé. L'ocytocine est une hormone qui est sécrétée lorsque la maman nourrit son bébé au sein. И гипоталамус, который вырабатывает специальные гормоны, когда, например, мама кормит своего ребенка. Et donc, vous voyez que tout ce système hormonal régule des fonctions clés de l'organisme. И вся эта система, гормональная система, она регулирует ключевые функции организма. Puisqu'il s'agit de la reproduction de l'être humain, Речь идет о репродукции, du développement du corps humain, о развитии роста человеческого организма, de ses fonctions digestives, par exemple avec la glycémie, les fonctions de digestion. О функционировании пищеварительной системы. Donc ce sont évidemment des fonctions clés très importantes qu'on doit respecter. Это ключевые функции организма, к которым нужно относиться с большим вниманием. Tout ce système est très complexe et fonctionne de façon très précise. Это очень сложная система, но при этом она абсолютно четко работает. Et malheureusement, alors juste avant, je vais vous expliquer comment ça fonctionne, une hormone. Сейчас я немного объясню, как это функционирует. En fait, vous avez des glandes endocrines, donc par exemple le pancréas. Ну, например, у вас некая... Par exemple, le pancréas au niveau du système digestif, Например, возьмем поджелудочную железу, qui sécrète l'insuline. которая вызывает инсулин. L'insuline va dans le sang, Он попадает в кровь, dans la circulation sanguine, входит в микроциркуляцию. et après va atteindre l'organe cible. И
И в любом случае он достигает нужных тканей pour réguler la fonction qui est en question. и регулирует именно ту функцию, за которую он отвечает. Ça, c'est le fonctionnement normal, Это physiologique. нормальное функционирование, физиологическая работа организма. Mais malheureusement, on a des perturbateurs Но, к endocriniens. сожалению, существуют эндокринные разрушители. Alors, qu'est-ce que c'est qu'un perturbateur endocrinien? Что же это такое? L'Organisation mondiale de la santé a défini en 2002 В 2002 году Всемирная организация здоровья дала четкое определение. qu'un perturbateur endocrinien, c'est une molécule ou un ensemble de molécules Это эндокринный разрушитель, это некая молекула, некая субстанция или комплекс таких молекул, qui interfèrent avec le corps humain de façon négative, которая влияет на человеческий организм негативно, directement sur le corps humain ou bien sur sa descendance, sur les enfants, petits-enfants. Влияние она может оказывать не только непосредственно на данный человеческий организм, но также в последующем на организм его потомков. Et là, cette notion de l'invisible, elle est vraiment forte. И вот это невидимое влияние, оно действительно очень сильное. Vous comprenez qu'une molécule peut avoir un impact sur plusieurs générations. То есть вы понимаете, что одна какая-то маленькая молекула может оказать влияние на целое поколение. Ça veut dire qu'un adulte, par exemple, peut être en contact avec des molécules perturbatrices endocriniennes, ne pas avoir de symptômes, mais ce sont les enfants qui auront les symptômes. Например, у взрослого человека, который потребляет какие-то продукты с содержанием эндокринных разрушителей, ничего может не проявляться, но уже через несколько поколений можно увидеть это влияние. Alors, comment ils agissent, les perturbateurs endocriniens? Как действуют эндокринные разрушители? D'abord, ici, vous avez une cellule en bleu. Здесь у вас голубым это клетка отмечена. En marron, le rectangle, c'est le récepteur de l'hormone. Коричневым цветом указаны рецепторы. Et en vert, c'est une hormone normale, physiologique du corps humain. Зеленым это нормальные гормоны, которые нормально функционируют в человеческом организме. Cette hormone, elle a une forme qui vient tout à fait naturellement s'imbriquer dans son récepteur. Они имеют такую форму, чтобы было легко можно попасть в рецепторы, присоединиться к рецепторам. Et une fois que cette hormone est imbriquée dans son récepteur, alors ça va déclencher dans le noyau de la cellule une réponse. И как только молекула попадает в рецептор, формируется новая такая субстанция. Et cette réponse, eh bien, elle peut être, par exemple, la sécrétion d'un messager qui va induire une fonction physiologique. И эта молекула вызывает некое физиологическое действие в организме. Ça, c'est le fonctionnement normal. Это нормальное функционирование клетки. Mais quand on a un perturbateur endocrinien, donc la petite molécule rouge, Но когда у нас появляется в крови, в организме эндокринные разрушители, eh bien, vous voyez, ce perturbateur endocrinien, il a une forme similaire, une pointe similaire à эндокринные l'hormone. разрушители, они имеют схожую форму с нормальными здоровыми молекулами, Si bien qu'il va pouvoir prendre la place de l'hormone naturelle. и таким образом они могут замещать здоровые гормоны. Et à partir de là, on a deux modes d'action directe. И отсюда у нас есть два варианта действия. Soit cette molécule va imiter l'hormone naturelle, Эта молекула может имитировать работу натуральных, естественных гормонов, parce qu'elle a la même structure, elle peut déclencher la même réaction. потому что она имеет такую же структуру, и она может, собственно, производить такую же реакцию. Mais elle va stimuler ce récepteur de façon très forte, peut-être toute la journée. И она может воздействовать на рецепторы гораздо более сильно, например, в течение целого дня. Et donc, on va avoir une réaction trop forte du système physiologique. И физиологическая система очень остро реагирует на такие внедрения. Une autre façon, une autre perturbation, c'est
le blocage de la réponse. C'est-à-dire que Второй вариант, когда данный эндокринный разрушитель блокирует работу нормальных гормонов. C'est-à-dire que le perturbateur endocrinien prend la place sur le récepteur et bloque la réponse. Этот эндокринный разрушитель занимает свое место в рецепторе и блокирует действие всех остальных гормонов. Et enfin, il y a un troisième mécanisme bloquant. Кроме того, есть еще третий блокирующий механизм, Où on n'agit pas au niveau de la cellule, mais au niveau du transport. Здесь воздействие идет не на уровне молекул, а на уровне переноса, передачи между молекулами, взаимодействия в кровеносной системе. Transport dans la circulation sanguine. Ces trois mécanismes-là sont ceux qui vont perturber toute la physiologie du corps humain. Три этих механизма, три этих действия, они могут полностью изменить гормональную систему человека. Mais malheureusement, ce que je lis mieux, c'est pas tout. Но, к сожалению, это опять не все. Il y a un autre mécanisme qui s'appelle la réponse non linéaire, en fait, réponse non monotone. Есть еще одно воздействие, это нам надо учитывать, что связь между дозой и реакцией, которая производится на организм, она всегда не одинакова. En fait, la plupart des toxiques qu'on connaît jusqu'alors, ils sont d'autant plus toxiques qu'il y en a que le dosage est fort. Например, принято считать, что все токсины, которые существуют, их воздействие на организм зависит от дозы, полученной организмом. Mais en fait, avec les perturbateurs endocriniens, c'est très différent. Что касается эндокринных разрушителей, действие происходит немного другим образом. Parce que de toutes petites doses donnent des réponses beaucoup plus fortes que des dosages un peu plus élevés. Потому что очень часто, когда даже самое маленькое количество эндокринных разрушителей попадает в организм, действие организма может быть очень сильно нарушено. Donc vous voyez ici, on est sur un tout petit dosage. Например, вот здесь мы видим на схеме, что при очень маленькой дозе эндокринных разрушителей действие очень сильное. Ensuite, on augmente un peu la dose, mais la réponse est moins forte. L'effet perturbant est moins fort. Далее мы увеличиваем дозу, мы видим, что ее воздействие снижается. Et ensuite, quand on augmente la dose, l'effet négatif réaugmente. Когда еще мы поднимаем, увеличиваем еще дозу, то негативное воздействие становится еще больше. Et ça, c'est très complexe à appréhender pour les scientifiques. И это очень сложно с научной точки зрения, это очень сложно обнаружить. Mais ce qui est important, fondamental pour nous, что для нас особенно важно, что для нас является главным, c'est de garder en mémoire, en tête, que les toutes petites doses sont très dangereuses. Но нам с вами очень важно понимать в данном случае, что самые маленькие дозы полученные, они могут быть очень разрушительными. Et ça, c'est très spécifique aux perturbateurs endocriniens. Это специфическое свойство эндокринных разрушителей. Et puis, il y a un autre mécanisme particulier. Есть еще один специфический механизм. On l'appelle l'effet cocktail. Его называют эффект коктейля. Je pense que ce n'est pas le même effet cocktail que celui d'hier soir avec le vin blanc. Я думаю, что это не тот эффект коктейля, который вы получили вчера вечером. Beaucoup moins joyeux celui-ci. Гораздо менее радостный. En fait, les perturbateurs endocriniens, quand on les met ensemble, ils multiplient leur effet. Например, эндокринные разрушители, когда мы получаем дозы нескольких эндокринных разрушителей, они увеличивают свое действие, естественно, разрушающее. C'est-à-dire que pour un perturbateur, par exemple, si on a une réponse à 50, допустим, если на один возбудитель мы имеем эффект в районе 50 баллов, скажем, по шкале, on pourrait imaginer que si on met deux perturbateurs endocriniens ensemble, on aura une réponse à 100. То можно подумать, что если мы берем два различных разрушителя, то это будет эффект 50 баллов. Mais en fait, les perturbateurs endocriniens ne fonctionnent pas comme ça. Quand on met 50 plus 50, ça peut faire 200. Но в данном случае они не функционируют таким образом. То есть, если мы помещаем две дозы по 5 единиц, 100 баллов мы не получаем. Et c'est ça qu'on appelle l'effet cocktail. Именно это называется эффектом коктейля. Donc là,
encore, on garde en mémoire que les petites doses sont très négatives pour la santé. Обязательно надо помнить, что очень маленькие дозы всегда негативно влияют на наше здоровье. Et surtout si on a plusieurs molécules ensemble. И особенно, если есть несколько различных разрушителей. Et en fait, c'est toujours le cas. Dans notre vie de tous les jours, vous allez voir, on est en communication, en lien, en contact. On est en contact direct avec beaucoup de perturbateurs. И так все время происходит, и нужно понимать, что мы каждый день находимся в взаимодействии с большим количеством эндокринных разрушителей. Donc c'est vraiment important de minimiser au maximum. И очень важно максимально минимизировать этот эффект. Et en particulier avec la cosmétique, évidemment. И особенно, естественно, что касается косметики. Et pourquoi il faut minimiser? Parce que regardez les conséquences. Почему, собственно, надо стараться, не стараться, надо просто снижать это воздействие, потому что вот сейчас мы посмотрим, какие последствия это может оказывать на здоровье человека. Ces perturbateurs endocriniens altèrent les fonctions de reproduction, c'est-à-dire pour avoir un bébé. Прежде всего, эти эндокринные разрушители влияют на репродуктивную систему. Elles induisent des malformations des organes reproducteurs. Они mешают нормальному развитию репродуктивных органов. Mais aussi des cancers, des développements de tumeurs au niveau de tous les tissus qui produisent ces organes. Также они могут вызывать различные виды опухолей в тканях, в щитовидной железе и других тканях. Et c'est pour ça qu'on a de plus en plus malheureusement de cancers au niveau de l'utérus, des testicules chez les hommes. Именно поэтому сейчас все более и более распространенно становится явление рака у мужчин, рак яичек, получается. Perturbation aussi du fonctionnement de la thyroïde, bien sûr, beaucoup de maladies au niveau de la thyroïde, comme la maladie de Basedow ou d'autres maladies. Очень много сейчас также случаев нарушения работы щитовидной железы людей встречаются. Et aussi une modification du sexe ratio. Также это влияет на соотношение полов. Ça veut dire qu'en fait, on observe actuellement une augmentation de la population féminine au détriment de la population masculine. Мы можем наблюдать, что достаточно сильно увеличивается количество женского населения и снижается количество мужского населения. En fait, déjà, les femmes sont déjà plus nombreuses sur Terre et en plus, les hommes ont tendance à se féminiser. И так уже количество женщин достаточно большое на нашей Земле, а вот количество мужчин продолжает уменьшаться. Bon, ça c'est vrai pour les hommes et les femmes. Это действительно так. Et ça a été observé dans des études scientifiques, dans des bouteilles en plastique avec de l'eau. Было проведено исследование научное на пластиковых бутылках, dans lesquelles on mettait de l'eau et aussi des petits têtards. C'est le bébé de la grenouille. C'est un animal tout petit qui est la grenouille. Le fœtus, le bébé. В бутылку воду поместили головастиков. Et quand les têtards sont en contact dans l'eau, dans cette bouteille plastique qui relargue des perturbateurs endocriniens, parce qu'il y a des perturbateurs endocriniens dans le plastique. И когда эти головастики начинали воздействовать с водой, находящейся в бутылке, а так как бутылка сама, она сделана не из чистейших материалов, она содержит уже эндокринные разрушители, les têtards deviennent tous des femelles. И головастики становились все женского пола. Et c'est vrai aussi pour les poissons. То же самое было проведено исследование, и точно так же это работает для рыб. Et il y a des suspicions très fortes. On observe la même chose, on n'a pas de preuve parce qu'on ne peut pas faire d'expérience chez l'homme, heureusement, mais on observe la même chose dans la population humaine. И, к счастью, мы не проводим исследования подобные на людях, но можно наблюдать подобные эффекты без исследований. Alors, regardons qui sont ces perturbateurs endocriniens. Давайте посмотрим, какие же это эндокринные разрушители. En fait, c'est une grande famille. Это огромное семейство. Et cette famille, on a commencé à la repérer à partir des années 1950. Где-то в середине прошлого века начали изучать все эти эндокринные разрушители. Et puis, dans les années 70, là, on a commencé à avoir vraiment les preuves.
de ces effets négatifs. Где-то примерно к